Всем привет! Ко мне в гараж приехала машина. Договор был сделать ее за 7 дней. Ну, конечно, как и договаривались, я за 7 дней восстановил. Все, короче, без проблем. Почему так быстро? Машина не своя, машина казенная. Надо было просто ее сделать до выходных. Было поменено левое крыло переднее. Оно у меня уже лежало в гараже. Дверь восстановил. Заменено также лобовое стекло, зеркало левое и передний бампер. Все остальное, где споттером подправил, где на вытяжке поставил. Крыша маленько ушла в правую сторону, так как машина легла на левый бок. Ну все, вытянул, зашпаклевал, что надо было. Прогрунтовал, покрасил, собрал и отдал на 7-й день. Все как и договаривались. Клиента все устроило. Теперь посмотрим маленько, как я ее делал. Конечно, не заснял видео, пожалел, как менял переднее левое крыло. Все надо было делать быстро, быстро, быстро. Смотрим. Безупречный на асфальте, идеальный вне дорог. В стране, где синоним дороги, направление. 30 лет выходят Нивы из конвейерных ворот, заставляя мир крутиться быстрее. В них без гламурного комфорта есть душа и позитив. От модных минутных течений в стороне. Из двух одну проблему России решив, Нива пройдет везде. Ну и все, машину я сделал. Получается, все новогодние праздники я провел в гараже. Кто-то отдыхал, а кто-то работал. Всем удачи, всем пока, берегите себя.